прожили 20 лет, но за год войны мы видели кровь и видели смерть просто, как видят сны. Я все это в памяти сберегу. И первую смерть на войне, и первую ночь, когда на снегу мы спали спина к спине. Я сына верно дружить научу. И пусть не придется ему воевать, он будет с другом плечо к плечу, как мы по земле шагать, он будет знать. Последний сухарь делится на двоих. Московская осень, смоленский январь. Нет многих уже в живых. Ветром походов, ветром весны снова апрель налился. Стали за время большой войны мужественней сердца, руки крепче, весомее слова, и многое стало ясней. А ты по-прежнему не права, я все-таки стал нежней.